Всем лет будет лайфхаки, как разжигать костер. Ну, мы прибежали. Контрольно по немецкому. Мы пришли куда-то, не знаю, какие-то жопы мира. Так, сделайте потише. Лайфхаки, как разжечь костер. Нам нужны листочки по математике. Так, вы будете рассказывать, как разжигать? Конечно. Давайте рассказывайте, какой первый этап? Зажечь. Нужно положить так бумагу. Очень... А зачем уже дровашки? Ну, вот у нас есть небольшие деревья. Ну, у нас вот здесь дрова тут. Надо Аньку позвать. Аньку, да, но она сегодня не пойдет. Он одеколон. А, да, все, он хорошо говорит. Нужны дрова, дровашки, дрова. Ну, дрова-то нужны. Ну. Так несите ветки, что вы? Так Лену надо позвать. А вон такая ветка хорошая. Я не хватит. Я просто контролирую сейчас. Сейчас контролирую, чтобы это все было хорошо. Ну, Дроша. О, запахло так вкусно. Да, пахло весной. А нахера часто это делаешь? А вы нахера часто поджигаете? Давай вместе с этим. Прыгни, блядь, духов. Ебать. Да туда, да. Дебилушки. Что за мрази? Что вы делаете? Быстрее берите ветки, дебилы. Вы какой хуей занимаетесь? Бля, у меня, кстати, одеколон есть. Смотрите. Отойди. Дебил. Блядь, нихуя себе. А вы что просто так разожгли это все? А несите ветки. Палки несите. Быстрее. Давай. Бери нахуй. Да, классно вы разожглись. На. Подожди, блядь, руки сожгли. Дай мне с перчатками. Стой. О, нифига себе. Дай мне этот дезик, дай. Под низ надо было ложить, Дезик, дебилы. дай. Быстрее. Че, блядь, пизда. Да не унеси еще, хуй ты стоит, блядь. Да я ветку подожди. Давай еще. Дебил. Давай. Прысни на дерево, блядь. Прысни одеколон. Ой. Сейчас, духи надо. Давай. Данил, давай. Блядь, ну здесь горит. Дебилы, вы что делаете? Дерево ложи. Что с деревом, блядь? Ну вы нифига не сделали, понимаете? Вы просто зажгли бумагу. Горит. Давай, пьем прям. Как разжечь костер в Антарктиде? Лайфхак. Нам нужен дизель. Тихо, надо уехать. Алло, вы что, разрывайте ветки, Алешеньки. Алешенька, сынок. Так, давайте. Да у чего как опасные потски, давайте нормально. Мы сейчас здесь огнемет. Что-то пролетело. Данил заебал. Отойдите. Ты аккуратней, Все, тихо. горит. Это бумага горит, к сожалению. Да ничего у нас не получится. Лайфхаки от Данила. Несите траву. Траву? Да, траву. А где ее взять-то тебе? Вот она. Траву несите. Там нет. А толку все уже прогорело. Надо спичку посмотреть и цикать. Охеренно. Там же все. Пахнет вроде вкусно, вроде. Фа. Валик, ты куда пошел?
Дебил. Смотрошился опять. Да что ж такое-то? Воняет вообще. Блядь, это нужно сначала основу сделать. Давай еще. А, блядь! Чуть. Обложку хотите вот здесь? Сука. Да, давайте сначала нормально просто сделаем. Заложник. Убирай камеру, помогай. Да я попугай, я контролирую. Ты дебил. Я знаю, что теперь. А нахуй костер-то? Не знаю. Все равно уже там все прогорело, толку-то. Магии нету. Не знаю. Лайфхак не задался. Но это все равно, у нас сейчас получится все. Давайте. Алло! Иду. Вот. Выжимаем в лесу своими руками. Без еды и воды. Ну, кстати, не знаю, как мы поддержимся без еды. Особенно я. Так, силушка богатырская не работает. Сегодня лайфхаки заканчиваются. А, вот хорошая трава. Только она зимой растет. Вот. Все. Я свой вклад внес. Дебил? Я- Кирилл, блин, ты ломыш. Че, я собираю для вас, чего не нравится-то? А толку там уже основания-то нету. Чё, снег? А мне перчаток где-то, я их не брал. Давайте разжигаем. А есть еще бумага? Да. А, есть бумага еще? Мне этот. Давай. Бумагу так не сильно не тратьте. Дезик у него. Бумагу не тратьте так сильно. Бумагу не тратьте сильно. Сразу подождем. Бумагу сильно не тратьте, она закончится и все. Давай, поджигай. И, блядь. Давайте. А нафига наверх-то ложите? Под надо, под дрова. Дай. Подожди, да, держи. Давай, поджигай. Спичку дай. Чё, нет спичек? О, пахнет, как будто я побрызгался. Азарт. Реклама. А, не-не-не, авторские права, все. Тамада. Дебил. Шкиренок. Спиннер. Спиннинг. Вадим, надо вот так вот делать. Да я зажгу. Давай. Две спички сразу, это на вес золота. Да я зажгу, Андрей, ты нихуя не умеешь. Тихо, блядь. Вот, горит нахуй. Это долбоёб, все, потушил. Давай. Блядь, да вы- Вот, горит. Долбоёб. Давай еще. Разжигай нахуй. Дебилушки. Все? Все, горит. Все. Блять, Вадик, снега не ебешь. Долбоёб. Доебали. Дай хуйню. Ты, блядь, это хуйня. Все, успокойся, Данил. Да нет, тихо. Дайте это. Все, ребят, все горит. Да нифига, эти дрова сами не горят. Но они жмут. Они загорятся. Надо, чтобы они были сухие. А сейчас на чем? Толку-то? Толку-то сейчас ничего не получится. Че, еще раз? Не надо.